глядя с фильма, Махарадж проснулся, и он увидел этого бедного, он сказал, что он сказал? I love you so much. I love you so much. Saya milih Conrosi. Е. То есть это вот проявление любви. То есть когда есть любовь, она направляется на... Поэтому у кого есть бабки, у кого есть любовь, он не может не проповедовать. Не может, это невозможно. То есть если есть бабки, то человек будет проповедовать. Вот. И еще одна интересная история про Махараджа, как раз его примеры, которые там сказал, как проявляется любовь. А также человек Махараджа.
चैतन्य महाप्रभु का प्रचार करने वाले श्रीला प्रभुपाद के पतित पावन हरिनाम के रूप में अवतार होने वाले चैतन्य महाप्रभु के हरे कृष्णा। तो डिवोटी गा सकते हैं और पहले
बहनी बहन। हरि बोल। प्रभु जी हरिओम प्रभु जी। ठीक है। हरि बोल हरि बोल। Hare Hare, Hare Rama.